ustedes общаться на empezamos тему a важную иногда, comunicarnos con un tema importante, сложно воспринимаемую, es я бы даже сказал, не массовую. casi, Знаете, эта casi no se массовая тема, puede она percibir не mayormente. массовая для восприятия, Es потому un что для tema восприятия masivo, pero no se нужно percibe вместе masivamente воспринимать porque hay que saber percibir многие вещи, muchas прилагать cosas, усилия mejor dicho, в сознании esfuerzos en la conciencia для восприятия. Ведь para la если воспринимать percepción. женщину как Percibir la таковую, mujer como tal это в искусство в первую es очередь un для самой arte, женщины, sobre todo para la mujer потом для misma, пространства, después para el ну и тех, кто espacio это пространство населяет. y todo el Значит, resto que начинаем habita мы с este вами с espacio. общих вопросов, Vamos a empezar con las preguntas generales. и где первый вопрос La primera следующий. pregunta: Что такое архетип ¿cuál es el Великой Матери arquetipo de la Gran и Madre y как cómo se воплотился в plasmó истории en la historia развития del desarrollo разных de культур? diferentes culturas? Ну, видите ли, Miren, немножечко сложно на эту es un тему нам poco сегодня difícil разговаривать, потому hablar что acerca de когда este tema hoy en día, dado реально que идея cuando Великой realmente Матери la idea de la существовала, Gran был Madre патриархат. existía, fue И восприятие matriarcado, женщины y la как percepción de таковой, la mujer como tal, идеи y la idea духовного y восприятия, la они percepción как-то были espiritual соединимы. se podrían comparar. То есть это O sea, было структурное восприятие hubo женщины, una мало percepción того, estructural de la оно было mujer наследственное. То de есть не было herencia, se heredía. какого-то иного или No условного hubo восприятия una женщины, percepción которое мы condicional de la получили в mujer que процессе obtuvimos en el эволюции proceso de la человеческой evolución как таковой. humana. Сегодня Hoy женщина– en día la это, mujer в принципе, такой, скажем, комплекс раздражений, es un complejo реакций, de irritaciones, восприятий, reacciones, percepciones причем исходящие даже не от природы самой que no женщины, а от provienen de la природы, naturaleza которая misma de la mujer, внешне sino de la определяет naturaleza природу que женщины. predetermina Как на меня externamente la посмотрят, naturaleza de la mujer. как мне ¿Cómo me кому-то van a понравится, то есть не вопрос mirar? проживания своей собственной O природы, sea, no la а vivencia de вопрос sí misma, sino la cuestión реакции de la на себя reacción desde или своей afuera реакции на o sus пространство propias в этой reacciones природе. al espacio en esta И, naturaleza. в общем-то, здесь вопрос психики, Y la cuestión acá consiste en la психологического mente, восприятия, en la конечно же, percepción в mental, первую очередь. psicológica. И надо сказать, ведь, собственно говоря, Y cabe decir вот это que божественное восприятие esta женщины, оно percepción divina de la вызывало mujer иное психическое suponía diferente восприятие у percepción человека, mental так del ser сказать. humano como Женщина, tal, она имела porque la mujer во tuvo главе, так скажем, своего существования ту духовную суть, la свою esencia сущность, divina которая воспринималась que и se которая percibía добавлялась в нечто большее, да, y que связанное там contribuía a algo и с superior, несением, la сохранением, conservación de algo, ну, в общем-то, обладанием o sea, la чего-то posesión de особенного. algo Вот хотя peculiar, это особенное aunque esta можно, собственно, peculiaridad определить se puede как determinar como гармония и armonía покой. y Да. quietud. Очень сложно сегодня Es muy difícil hoy en понять día это comprender на esto уровне en el энергетическом, nivel потому что гармония energético, или dado покой– que la armonía o la это, quietud например, определенный вид дыхания. son determinado tipo Если de человек находится respiración. в Si la гармонии и покое, он persona находится в permanece en la особенном armonía состоянии y en la переживания. quietud, То есть está en ему не нужно diferentes внешнего vivencias. возбуждения No necesita себя, он находится excitaciones в более externas, таком sino está достаточном или en una самодостаточном plenitud, состоянии. en un estado pleno. И это с позиции Y женщины esto desde la создавало posición de la mujer возможность creaba выражать la энергию posibilidad de созидания, да, expresar то la есть energía как вот creativa de la шакти, creación, да, como понятие Shakti, este богини concepto, Шакти в индуизме, la diosa Shakti en el которая hinduismo, предопределяет que predetermina определенный вид энергии, который determinado tipo является de energía, тем строительным que es материалом, el который material de делает, construcción так скажем, понятие женщины совершенное que или hace a la mujer понятие женщины как perfecta, la mujer мать, como perfecta, como да, понятие madre, женщины как женщины, как y таковой. la То есть mujer настолько como mujer como созидательной tal, o энергии у sea, женщины.
Depende del grado de la energía Сегодня, creativa en когда la mujer. Hoy en día, cuando la общество mujer более-менее está bajo la influencia сбалансировано de influencias энергии, destructivas, чаще, a очень menudo сложно es muy давать difícil определение determinar, вообще definir женщине, потому что a la она mujer, ведь под эту энергию подтягивает porque debajo de esta energía поведенческие и ella психологические tira формы sus formas de существования. comportamiento y А самое mentales de опасное existencia, y lo más и peligroso обучает им es que las окружающих enseñan ее людей как a таковых. la gente a su alrededor. То есть вопрос в O sea, регенерации la энергии. cuestión Поэтому, consiste en видите, la ну, надо regeneración понимать, de la что energía. Hay que comprender женщина это была que la сосуд, mujer era un и vaso. чем он был более закрыт, тем он Cuanto más меньше cerrado генерировал era, энергию. más Поэтому, в energía общем-то, generaba. вот эта идеология Por eso esa девственницы еще, ideología de la которая mujer, потом de la собрала virgen, практически que después se схемы aplicó en существования, esquemas оно prácticos de было existencia, соизмеримо se с podía понятием, comparar con el насколько concepto капитализировалась de la энергия, capitalación то de есть la насколько energía, можно la было mujer. O sea, создать hasta условия qué для punto регенерации. И podría поэтому, в crear общем-то, во многих condiciones культурах para la отбирали regeneración. более таких, скажем, совершенных девственниц Por для eso se регенерации энергии пространства, дней, seleccionaban чтобы в vírgenes храме más или в темпле, perfectas para regenerar esta energía en determinados участке templos o такого lugares социального строительства общества, para la если хотите. construcción de la То sociedad, есть, чтобы por así выразить decirlo, эту максимальную para expresar al реализацию máximo места la возможностей таких, realización где del женщина lugar, de la находилась. tierra Женщина donde estaba очень la в mujer. реальности En выполняла в свое realidad, la время mujer важные cumplía пространственные функции, con funciones связанные с espaciales muy развитием, importantes а relacionados con el сегодня desarrollo, она, mientras que hoy en día, безусловно, indudablemente, отделена в основном от está этих como функций, separada de но estas имеет полностью, funciones, конечно, мужчин. y en esto le Ну, как-то, ayudó el устно hombre. говоря, в этом плане, наверное, En можно este привести еще campo podemos идею dar богини también la Кали, idea de Kali, de которая la должно diosa быть что-то, Kali. что должно быть выше O sea, тех debe энергий, haber которые разрушают. algo superior a las Но, energías безусловно, мы не можем destructivas, идеологически pero ideológicamente no podemos на уровне лозунга en el сказать «делай nivel de los хорошо». Видите, делай eslóganes, хорошо, будь хорошим. sé Я bueno, согласился haz с algo основной bueno. Todo el mundo позицией va a «будь estar хорошим». de Но это же acuerdo que невозможно debemos ser реализовать. buenos, pero es Это imposible нужно поменять realizar eso. Hay que психику и cambiar энергетику la человека. física, la mente y la То energía есть de la persona. и вот идея Y en себя la idea вернуть в объятия Великой Матери, de это volver вернуть в a la объятия Gran Madre постоянства, significa значит, из которого entrar al можно, estado de то la есть, в общем-то, совершать. constancia. То есть сложность какая сегодня у людей? ¿Cuál es Они la не понимают, dificultad что hoy такое en día? Que no постоянство. comprende Они la мало что gente не qué es la понимают. constancia. Для No solo no сатианты, кто это не comprenden, познал, это кажется y что-то también la gente a su неинтересное, alrededor no одно и comprenden то же, qué es esto. No, не como que no es interesante eso, вызывающее, так скажем, те es lo виды возбуждения, mismo, которые люди no llama приучили estas себя agitaciones, и окружающий excitaciones мир. a los cuales están Элементов acostumbradas las постоянства mujeres y la сегодня gente может a su человек просто alrededor. индивидуально Por eso la constancia hoy en делать día, какие-то cada действия. Ну вот uno есть puede вопрос, hacer например, как acciones настраиваться individuales на день, да. respecto a eso. Por Ну вот, ejemplo, собственно говоря, cómo вопрос sintonizarse con el día. поход за постоянством как Esa es таковым. una búsqueda de la constancia justamente, Видите ли, вот perseverancia, эта constancia. регулярность, она же Esta важна, regularidad es в первую очередь, для importante, sobre внутренней todo природы para la нашей. naturaleza interna nuestra. Но если человек не привык Pero si la регулярно persona жить no и не привык está настраиваться acostumbrada a sintonizarse con на el день, día, vivir он же не уважает regularmente, no пространство, respeta el не espacio, находится в no согласии está de с acuerdo, en процессами acuerdo con los и procesos материальными, и, может быть, materiales иррациональными. y racionales. Принимаем мы или не принимаем ту или иную Aceptamos o рациональную форму, no хотя для женщин una determinada это очень naturaleza легко принимать racional, рациональность que чего-либо, para la нужно mujer es еще и más fácil настраиваться на эту aceptarlo. иррациональность. И Debemos просто además ее sintonizarnos con время esta от времени racionalidad y no de vez en cuando декларировать и declarar даже регламентировать. o Вот как incluso раз reglamentar. регламентация дня– это Aunque la важный reglamentación es аспект. И я говорю importante нужно aspecto, жить по законам технической
технического y hay задания. que vivir То según есть las если нас не leyes de приучили la tarea к этому, tecnológica. то Si no, это no очень nos han сложно, enseñado потому что eso, нужна entonces va a ser организованность. Но difícil как hacerlo. настраиваться? Debemos Ну, organizarnos. чайно, ¿Cómo sintonizarnos? да, Tomar главное un не té делать функции normal, разрушающие. no Например, hacer funciones завтракать. destructivas. Por ejemplo, Начинаем завтракать. Да. desayunar. Что ¿Por этот qué завтрак desayunar? дает? Да. Qué les da Самое el можно desayuno? смешаться, но не Muchos мешало в этом разобраться. tal vez no estarán de Некоторые acuerdo, pero моменты. cabe Знаете, люди aclararse спрашивают, el я с тобой tema. согласен или не согласен. Muchas veces Мы la gente должны, dice, estoy de а как бы acuerdo, это no, no звучит? estoy de acuerdo. Да. Mientras А que debe давайте ser, сопоставим. ¿cómo Давайте estudiar eso? Vamos a соизмерим. comparar eso. Да. Vamos a Вот, в общем, conmesurar сейчас вот eso. женщина говорит, это Hoy en мое, día да, а la я не mujer dice, согласен. На estoy de acuerdo, основании no чего? estoy de На acuerdo, eso основании es lo mío, eso раздражения? no es mío. ¿En base de qué? De la Вопрос. agitación. Otra Пять pregunta. вещей. Oh, Какой климат ¿cuál es лучше el всего mejor подходит clima женщине para для que una жизни mujer viva и y улучшения pueda ее состояния? perfeccionarse? Какая связь ¿Cuál es la между conexión климатом, entre el температурой clima, и группой temperatura, энергии? alimentos y energía? Вы представляете, да, наверное, каждая женщина, в ней одно Ca- понятие климата. Cada mujer tiene su propio Это concepto de clima. на берег морской со своей неуемной тоской. Под солнышко, Estar да, en la бункер, под playa солнышко растопило, не o могу не bajo el петь. sol o В ожидании bajo отрабатывать eh, искусство el ожидания. paraguas, Да. trabajando en el Улыбайтесь arte de солнцу, то, что оно esperar. такая загорелая. Я буду Que, самая que красивая sea из bronceada, voy a ser la más всех bella de других. todas И las мои прыщи не будут видны mujeres. на загорелой коже. Ay, no, То es есть вопрос, terrible. в Y общем-то, mis arrugas se ну, van a ver al согласие, я sol. считаю, должна быть, а не в Terrible. климате как таковой. No, el tema no Видите, consiste климат en el должен быть clima. El clima отчасти, debe ну, ser стрессовый. de Немножко, estrés, да, un но в poco, котором можно было бы реализовывать donde se ментальные podrían задачи. realizar las tareas Ну, это mentales. мой подход. Es su Для enfoque. женщины Para la важен mujer покой. es Да, importante la не quietud, la paz. для того, чтобы ничего не делать, а для того, наоборот, No para много no чего hacer делать nada, sino para al самому revés себе. hacer Это muchas как я cosas. могу Como puede вам decir él, порекомендовать место. Ну, recomendar un если lugar. что-то вам не так, где вы Si живете, algo взять и no решите les поменять. И parece может поменять на bien вашем donde вкусе, viven, и entonces будет cabe cambiar algo, pero холодно, tal vez cabe cambiar algo dentro и y no afuera. Por ejemplo, вопрос там еда, hablan del света и прочее, ну, frío, как-то влияет. de la Конечно, это comida, влияет. todo eso influye. Знаете ли, Claro, первое, influye. в данном случае я вижу, Pero en este влияет caso недостаточность внутренней энергии. hay una И вот, наверное, здесь надо insuficiencia пойти energética за interna. Por достаточностью eso внутренней hay энергии. que buscar la Женщины plenitud. часто они хотят, чтобы было достаточно и завтра. Pero a menudo las Видите? mujeres quieren И, esta наверное, что plenitud вам mañana недостаточно, mismo. над этим поработали вы уже много Pero лет. hay que Или, trabajar может, en вас eso родили años. O tal vez в nacieron недостаточных каких-то свойствах или así con качествах. unas cualidades Почему de вы думаете, что вы insuficiencia за раз можете energética? поменять? Значит, No это piensen ваша задача. que al tiro А, pueden Поменять cambiar эту eso. схему. Но это Hay que не всех cambiar este касается. esquema con el tiempo, pero, y eso Людей, también se которые refiere a что-то todos, хотят достичь или поменять, a la им gente que надо quieren сначала alcanzar o cambiar перестроить algo. Al основу principio свою, deben reconstruir su base которую они представляют или que которую они representan реализуют на этой земле. o realizan en esta tierra. Ну, в общем-то, знаете, что бы я ни говорил, все равно вы это делать не будете. Вы не Diga lo que примете diga такой él, участь. igual no vamos a hacer Вот. nada И respecto сейчас, al tema. послушайте, Ahora, escuchen. наверное, да, не так все просто. Tal vez Вот. Поэтому no лучше быть в самом себе. no es tan fácil todo, por eso Насколько mejor vivir вообще dentro de sí правильно mismo. ставить себе Es какие-то correcto en конкретные general задачи для plantearse tareas достижения в específicos процессе para развития? Или нужно lograr просто naходиться в el процессе? proceso en el desarrollo. Es Ну, necesario конечно, solo не так estar en просто el ставить proceso. задачи No es nada fácil выполнять, plantearse и tareas, eso задачи es un лучше arte. научиться получать. Por eso es importante, Но если мы mejor говорим о развитии, конечно, obtener процесс tareas. Si hablamos del desarrollo, claro, превалирует. el proceso Потому что процесс– prevalece, это то, porque el что приводит proceso es человека aquello que к lleva a la persona удовлетворению a la от того, что он satisfacción de lo que занимается, haga, de lo que да, или hace. что-то он делает. То есть O- это процесс творения Es как el таковой. proceso de la creación como tal. И для
конечно, для развивающегося, Y для claro, para una математика или persona для que se алхимика desarrolla, важен o para el процесс внутреннего alquimista, достижения, es процесс importante нахождения. no el logro, Нужно sino el держать proceso de сейчас, не permanencia. что-то когда-то будет. No cuando, no Что para el такое resultado, материнский инстинкт? que es el instinto Является ли это materno, es una неотъемлемой parte частью imprescindible гармоничности en la женщины? armonía de la mujer. Ну, вы видите ли, вот, ну, в сложных находимся, наверное, условиях, чтобы давать Tal vez, определение. Во-первых, многое зависит от культуры, primero, mucho depende de где la мы живем, cultura, dónde от vivimos, воспитания, de la от educación, физических свойств, да de la просто от física, качества матки может de быть. la calidad del útero, Потому что качество матки, porque la оно, по calidad сути, del útero формирует этот инстинкт. forma Оно дает este сознание instinto, da потребности. conciencia a la Матка necesidad, получает первую porque потребность к el útero recibe esta necesidad порождению каждый de месяц. generación cada mes И естественно, что женщина живет y la mujer выраженно или не выраженно в naturalmente состоянии vive en el estado, этого expresado o no, индстинкта de este как instinto такового. como tal. Хороший он или Si es нехороший, bueno o no, нельзя бы такой, он есть. no se Это puede действительно decir, нормальное simplemente состояние está. порождения. Es un Вот. И estado нормально normal этот de инстинкт generación. относить N- обязательно с физическим No es normal каким-то свойством. compararlo, То есть a referirlo с a порождением cualidades обязательно, físicas допустим, siempre, ребенка. o sea, de Нет. dar luz Потому что a женщина un hijo находится в físicamente, постоянном porque la mujer состоянии está perma- плодородия, так скажем. permanentemente en este Энергии estado порождения. de fertilidad, И la это energía de la процесс regeneración, нормальный. y es un proceso normal. И это даже скорее нельзя говорить Y no гармоничность. se Это puede hablar desde la постоянный posición de la armonía, процесс es un и при proceso этом в репродуктивном, в первую constante очередь, возрасте. Конечно, он en чувствует la себя edad дальше, если reproductiva, наработаны claro. инстинкты Claro, как se siente таковые. porque Но видите, что hay instintos преобладает в generados, pero человеке? depende de qué Разумность es или lo que инстинкты? Про это мы можем prevalece en la говорить. persona, la razón Родители o завязывают los на разумный instintos. человек, он может Una варианты себе persona предложить. ah, Неразумный, он может racional исследовать инстинкты. puede tener Могли бы opciones, вы mientras que порассуждать о роли женщины si, в el resto va a изменении seguir пространства? instintos. Podrían analizar un poco Ну, el papel de la mujer я en el могу mundo de лишь los cambios energéticos en el espacio. надеяться, что пространство вернется в те свойства, Espera когда que el она espacio задумывалась о природе vaya a человека, volver a las когда был condiciones создан матриархат. cuando estuvo creado Естественно, el потому что matriarcado, матриархат– это porque el элемент matriarcado гармонии и постоянства, realmente es да, в armonía y котором constancia, очень качественно женщина может выразить donde la себя mujer puede согласно expresarse de тем manera muy энергетическим de calidad не только según условиям, но и las условиям, condiciones которые позволяют женщине energéticas que permite a la взаимодействовать mujer с природой и interactuar живой con la naturaleza окружающей. То de, есть женщина a в su нашем alrededor. пространстве, конечно, должна доминировать. La mujer en Вот. nuestro espacio Но не debe на dominar, уровне pero no en el nivel рефлексий и de las реакций, а на уровне reflexiones y такого las reacciones, чисто sino en el nivel процессуального, так скажем, de una существования existencia свойств, del proceso, позволяющих cualidades реализовывать que le permiten самое главное, то есть realizar взаимодействие la нашего пространства. interacción, nuestra Ведь interacción con если el мы не espacio научимся aquí. взаимодействовать с Si no пространством aprendemos a здесь, мы не interactuar поймем, con el как espacio con, no взаимодействовать vamos a с comprender пространством cómo каким-то interactuar другим con otros пространством, к espacios, чему мы пришли с природой нашего духа. con la Видите, naturaleza de nuestro espíritu, con qué в venimos чем acá. величайшая возможность женщины, она La в реальности находится на habilidad, связи с gran своим habilidad духом, de la потому что mujer es она que está en conexión con эгоцентрирована. su То есть она находится внутри espíritu. себя. Ella está dentro de Просто sí ее mismo, оторвали está от centrada en sí внимания к misma. самой Simplemente себе la han sacado de la во времени. atención a sí misma con el Да, и tiempo. получилось, что получилось, да. Y ese es Особенно el resultado que vemos. интересный был период в Fue жизни, interesante el periodo так скажем, ну, не только европейской, de много la года, когда vida женщины europea cuando la mujer, стали брать на себя las mujeres роль empezaron a взаимодействия с пространством, jugar el объяснения papel с de духом, духами, если explicar, хотите. interactuar con el espacio, И их сразу de hablar con в espíritus, общем-то, e свели к inmediatamente фактору там, les ведьм, ponieron колдуней и la нечеловеческой силы по одной простой determinación que son причине. brujas По por одной una простой причине, simple что мужчина razón, подобное не que, мог. que el Вот hombre для этого simplemente требуется no гораздо больше pudo hacer eso. условий,
Por eso se necesitan más изменения внутри condiciones, себя и настрой. cambios y Хотя, ajustes, sintonizaciones возможности у internos, мужчин могут быть aunque больше. los hombres tienen más Попозже capacidades. об этом с вами Más tarde чуть vamos a поговорим. hablar de eso. То есть энергия меняется в O пространстве. sea, cambian las energías en el Уже, espacio. думаю, не мне вам говорить, хотя я на всех углах об этом уже много чего высказал. Es obvio, él Нужно habló уметь bastante acerca de eso. Hay que перестраиваться, saber reconstruirse и только те, кто y solo сонастроится с природой aquellos que своего se духа, sintonizan он, con la наверное, naturaleza de и su espacio, будет con su возможно espíritu, вернуться perdón, к этой опоре. То есть все tendrán la равно женщина posibilidad de volver a este при apoyo, всех sintonizarse con su условиях, как espíritu, бы perdón. те ни происходили, должна Pase lo que разобраться в pase en el природе espacio, существования la mujer debe матриархального aclararse общества. el Пускай tema женского, de как la второстепенно. sociedad matriarcal y Там de sí законы misma. Hay muchas leyes правильных для женщины и полезных, correctas y beneficiosas para la mujer, которые сохраняют в женщине que не просто женщину, conservan a la mujer, no по сути solo a la делают mujer, женщину человеком. То есть первый, это, в общем-то, человек – это женщина, а второй только кто себя в этом развил. y también al resto que aspira a Вопрос. eso. Otra pregunta. Существует ли каноническая ¿Existe форма una forma определения, canónica de что definir есть женская qué es la природа? naturaleza femenina? Или в каждой культуре ¿O se percibió она desde воспринималась diferentes под puntos de разными vista углами? en cada Ну, cultura? видите ли, когда был период матриархата, Durante el periodo del все matriarcado, воспринималось одинаково. todo se Потому что percibía это закон. igualmente, porque Закон es una ley, реализации la ley de энергетических la явлений. realización de la И energía. чего тут не надо ничего придумывать. Y aquí no hay que Потом, inventar nada. когда Después, стали cuando доминировать над женщиной empezaron a dominar правила, las внешний общество, reglas, мужчина, el hombre, якобы, otras он reglas стал под externas себя sobre la mujer, подстраивать природу женщины. Вот в моей el культуре hombre такая, empezó в a моей культуре construir a такая. la mujer debajo de su Вот. naturaleza Конечно, правила masculina. Eso es поменялись así, eso es así. для Y женщин, las но мы не можем это reglas все para las разбирать para las mujeres сейчас. cambiaron. И здесь мы просто можем лишь принимать, как Y так aquí или иначе существует. Вот. solo В podemos данном analizar аспекте cómo моя позиция здесь existieron durante ese общество periodo. все равно Desde su punto de vista, la во-первых, sociedad, мужчины должны поменять отношение к женщинам, los hombres deben и они cambiar su поменяют, actitud мужчины все равно вымирают. hacia las Нельзя с mujeres. таким отношением к женщине No se продолжать puede vivir существовать. no se puede seguir Это не existiendo значит, что teniendo esa я, в actitud общем-то, hacia la как-то за mujer y женщин por eso muchos в hombres полном mueren. объеме, потому что они могли бы и побольше сделать по отношению к своей природе, Y, сами по себе, y los hombres también podrían hacer algo más con пойти на respecto a поводу su многих аспектов. Но, naturaleza. как мы знаем из истории, многие, кто боролся Pero за como sabemos de la свою historia, природу женскую, они пострадали. las Очень сильно mujeres, por otro lado, пострадали. que lucharon por su naturaleza, sufrieron Так что bastante. первое, Así que lo нужно уйти primero, от hay que доминирования salir de la типа как мужчина, dominación, de как, собственно, dominar женщина, не del hombre рассматривали себя как y de la большей mujer. доминантой по отношению друг к другу. Tanto el Но hombre como la mujer no пространство, deben которое мы considerarse como нет женщины dominantes sobre el доминант. otro. Да. Pero en el espacio И en que тут тоже vivimos, la mujer es нужно como una учиться. dominante y eso Вот. también hay que Дальше уже tenerlo en вопрос cuenta. как бы в развитии. Después todo Вопрос. depende del Что есть desarrollo. интуиция на уровне ¿Qué es la физиологии, если intuición можно a так nivel de сказать, la и как ее fisiología, por así развить? decirlo, y cómo Ну, desarrollarla? если вопрос на уровне физиологии, на самом деле для Si меня se вопрос trata de la fisiología, очевиден. es obvio. Это связано с Está клетками головного relacionado мозга, con las которые células находятся в cerebrales клетках que спинного están мозга. en las células de То la есть médula насколько, espinal, какое количество o клеток sea, de la cantidad de las головного células мозга del находится cerebro в клетках спинного cerebrales мозга, están en las células de la médula схема espinal. эта, Es un esquema можно говорить completo. о степени интуиции. Podemos hablar У del grado женщин de la находится их intuición. гораздо больше, потому что La mujer энергия las tiene más стремится porque внутрь, то su, есть она стремительная, su energía es позволяя centrípeta, обмениваться клетками aspira hacia adentro как раз эти структуры головного, спинного и костного мозга. y То есть tiene клетки más позволяют desarrollados esos как-то esquemas.
esas непроявленное células. восприятие, Es знание, una на которое, если обращать внимание, percepción оно y становится conocimiento истиной. que si prestamos Вот. atención a eso, Интуиция — это se же hace вопрос realidad. La общения человека с intuición самим собой, в первую es очередь. la comunicación Мы de la persona учимся consigo mismo, donde находить aprendemos a permanecer реализацию en la realización своего восприятия de nuestra percepción пространству del те espacio. или iные ответы. Вопрос. Otra pregunta. Женщина и социум. La mujer y la В книге sociedad. «Путь En el женщины» libro El задается camino de la вопрос mujer, о en стремлении una de las женщины к respuestas реализации в социуме, a вы una pregunta sobre el упоминали, esfuerzo de la mujer, я упоминаю, él dijo женщина, que чтобы para una женщина реализовать mujer себя в социуме, realizarse en la значит sociedad родить в себе женщину. significa Раскройте, пожалуйста, desarrollar эту la тему mujer en подробнее. sí misma. Por favor, Ну, ¿pueden видите hablar ли, más действительно, acerca для de eso? меня понятие природы женщины Para él, la гораздо больше, naturaleza femenina, чем давать определение по comprenderla es mucho más гендерному que типу. То есть для меня не все женщины determinarla женщины, según далеко не все женщины el женщины. género. Женщины, No которые cada носят mujer в es себе mujer. покой, Una mujer que está en женщины, которые quietud, носят в себе гармонию, que tiene женщины, которые armonía, генерируют в себе энергию, que женщины, genera которые energía наполняют пространство, y que в llena el котором она espacio находится. en que Это está. является женщиной. Esa es una Это mujer. соизмеримыми с Y понятием eso se puede comparar con el внутренней, да не только concepto внутренней, и внешней красоты. de la То есть belleza interna женщина должна наполнять. y externa. La Да, mujer debe пространство. llenar Да. То есть, el но это espacio. работа. Pero es un Это trabajo. работа, а не просто пребывание. Хотя Es un некоторые trabajo y природы no simplemente действительно permanencia, aunque имеют hay качество mujeres de naturaleza que tienen высокие, cualidades altas, но важно оперирование pero es этими importante качествами. operar con Ну estas и в cualidades. заключение хочу сказать, что женщина должна быть La менеджером mujer женщины, debe то есть самой себя как ser таковой. gerente de sí misma, manejarse a sí И misma уметь быть женщиной — y это saber искусство быть ser женщиной. mujer, el arte de ser Такое mujer понятийное понятие найти в себе como un женщину. concepto, encontrar la Это mujer en sí великое misma, счастье для женщины. es И оно una стоит gran заслуженно felicidad женщиной, para la а mujer. не Y о está том, с relacionada кем solo y она и únicamente почему con она. ella misma y no Вот. con Потому quién, что con qué женщина, está, которая por qué нашла в está. себе женщину, она и строит по правильному принципу La mujer, пространство вокруг себя. la mujer que Очень tiene la mujer en sí misma важная вещь. construye de manera correcta Вопрос. todo a su alrededor. Otra Очень pregunta. Se говорят о habla том, mucho что женщины sobre должны el быть que una мягкой, mujer debe ser suave. женственной, и мягкость должна, La feminidad y la suavidad женственность и deberían мягкость ser должны ли быть sinónimos. синонимами? Вы знаете, для начала женщина должна Al principio, научиться la mujer debe сама aprender определять a в себе determinar женщину, а не то, что la mujer en sí говорят. misma y Для no того, чтобы aquello кто-то que le говорить dicen. женщине, какой она Si должна быть, uno это le не делает dice cómo женщину debe женщиной. ser la mujer, eso no hace И мало mujer того, de la mujer. очень многие зависят. Y muchos Женщин dependen. делает женщина, которая находится внутри себя, La mujer es которая mujer понимает cuando природу permanece dentro de sí покоя, misma, comprende la умиротворения, как вы naturaleza хотите, да? de la quietud, la Природу naturaleza de своих su циклов, energía, хотя, la конечно, naturaleza de разное su время ciclo, проживания у женщины aunque depende имеет de разные eh, задачи, diferente tiempo de su vida, восприятие tienen себя diferentes tareas как таковой. y también la percepción Так de sí что, misma. видите ли, женственность и Así que мягкость la для меня feminidad y la это suavidad определенное энергетическое свойство, son а determinadas не cualidades поведенческий energéticas характер. y no un Да, надо comportamiento. изменить тело, Hay que cambiar el надо его cuerpo поддерживать, o надо mantenerlo, совершенствовать hay тело, que надо perfeccionar el совершенствовать cuerpo, свой perfeccionar голос, если хотите, voz si совершенствовать quieren, свои поведенческие функции. perfeccionar su И над этим надо comportamiento работать. y en eso hay То que есть это не trabajar. так просто No es tan сказать, fácil женщина должна decir, быть la mujer debe мягкой в ser современном мире, suave когда ее en el mundo за de hoy каждым углом поджидает твердость, так скажем. cuando Поэтому se у encuentra нас cada rato con la давайте dureza. все-таки пойдем в сторону внутренней силы. Por eso vamos a То есть вот llamar a la занимаясь с fuerza женщинами, да, я interior. считаю, первое, что им нужно, Es это lo que la mujer обрести debe внутреннюю hacer силу. es Ну а как без внутренней alcanzar силы la можно fuerza жить? interna. ¿Cómo se puede Вопрос. vivir sin Что fuerza такое анализ interior? для женщины?
¿Qué es el Как избежать análisis ошибки в para la определении mujer? ¿Cómo evitar «я» el error мужчины? en la Отличие definición? Yo размышления и анализа. analizo. ¿Cuál es la diferencia Даже такой entre вопрос уже reflexión есть. y Это análisis? Sí, уже existe esta нормально. pregunta. Eso es, Ну, bueno, normal. много ли вообще у людей даже Mucha вопрос такие gente ставит? se plantean esas То есть preguntas. понятно, что анализ Está claro que el сложнейшая análisis es, функция мозга, es una función которой сегодня compleja del никто не cerebro занимается. que hoy en Хотя día даже casi nadie practica. это слово, в общем-то, избитое. Анализ — Aunque это se usa esta palabra, постоянная el работа análisis es сознания un на trabajo constante de la заданные conciencia условия, sobre темы, una determinada фокус чего-то, mm, вот. И cuestión, tema, размышление — y mientras это que то, что la предшествует reflexión анализу, es когда мы, lo например, que precede нам нужно al какой-то, análisis. какие-то факты. O sea, Например, necesitamos ciertos я hechos. хочу Por быть ejemplo, женщиной. quiero ser Кто-то mujer, сказал, давай-ка начну быть женщиной. voy a Ну, empezar a ser естественно, mujer. не согласен или не согласен, ну, кто такой вопрос поставил. Por ejemplo, А es дальше женщина una должна cuestión que se plantea. размышлять на эту тему. Y después la Она mujer размышляет, empieza a насколько это надо. reflexionar acerca de este Потом tema. ¿Qué нужно проверить significa себя. Что eso? делать Después всегда? Вчера captarse. подумал об этом так, сегодня так. Hoy, ayer То есть, pensé когда en eso тема así, варится, hoy lo pienso de то есть otra надо manera. Es научиться варить como тему. hervirlo, В cocinar принципе, el tema. Hay я, que aprender a когда cocinar el веду tema. лекции, Él cuando da у меня charlas, две функции él tiene dos включаю. funciones Размышление activas: и анализ. análisis То есть, y говоря, я reflexión, стараюсь razonamiento. размышлять по каждой Hablando, él разной. trata de Но razonar, одновременно я mostrar diferentes анализирую, ángulos y чтобы для al mismo себя tiempo принять analizar решение. Потому что para то, poder что tomar una иногда говоря о каком-то decisión para решении, sí это значит, mismo. что вы можете его принять, согласны, Cuando понять, él da una прочувствовать. decisión, por ejemplo, eso no Вот. А significa que размышляя, podamos мы, comprenderlo o собственно говоря, sentirlo, с вами остаемся mientras que el при том, razonamiento, la reflexión, с чем пришли. es Только вы, aquello может, con что-то que взяли, venimos. O а кто-то sea, не взял. ustedes Знаете, han tomado вот algo o no мне так han очень tomado понравилось. algo de eso. Le gustó Я лекции в Чикаго в университете читал. una charla Как que слушать dio меня профессора, en Chicago, cómo le профессора, escuchaban los profesores которого на allá Нобелевскую премию хотели номинировать, cuando le даже querían dar un premio Nobel. номинировали. Le И nominaron. сидело огромное количество профессоров, Un montón и de они profesores estaban ahí слушали мою лекцию. y ellos escuchaban su conferencia, И su с подобной charla. темой я выступал Y в con университетах este tema, российских. él también dio В России, в el mismo российских tema университетах, en una если профессор, universidad который rusa. сидел, он что-то не понимал, у него реакция. Y Все si el понял, а тут profesor ahí Чикаго, no и comprendía algo, тут не так. И inmediatamente сразу tuvo разрешили. А la там reacción. садишься Si, спокойно. si no entiende algo, И знаете, inmediatamente la слушаем, reacción. он Mientras que отметает, allá отметает, en отметает. Chicago Он говорит, simplemente это я знаю, это знаю, это знаю, miraban это знаю. tranquilamente. Это новое. Eh, Раз себе. Y Это eso я es это знаю, знаю, lo que знаю. pasaba en Оп, su это cabeza: новое. То есть eso lo sé, человек eso es algo nuevo, выискивал eso lo sé, над eso чем es ему nuevo. поработать. O sea, las Он не personas выискивал buscaban en там, qué сказать там, trabajar ты y что no en там qué думаешь, это такое reaccionar, же tipo я decir, знаю. Он, что он qué как бы tonterías dices. прошел или это уже познал, это O для него sea, ясно. И окей, las дайте мне cosas что-то новенькое. que То allá en есть, то есть, Chicago знаете, такой entendían, вот голод ya está, познания должен быть у pero всех. Знаете, как приходит necesitaban человек, algo más вот para там, что aprender он y за esta, мастер, что он там am, может делать. Ну, кто ты tener такой, esa hambre, por así брать ему decirlo, определение? de sabiduría, Ты de знаешь, сколько он conocimiento, eso занимался, es muy как он это valioso. делал, и почему он к этому пришел. А Y ты es ему наблюдал его importante там 10 aquí лет. el proceso, cómo una В persona момент человек может creció. дать определение, даже не Hoy изучив en día тему. podemos determinar cualquier Это cosa беда, что aún мы sin даем estudiar определение, el не tema. изучив Y темы. eso es un problema, que То есть, и вот в этом determinamos cosas аспекте, sin estudiar el tema конечно же, realmente. анализ и рассуждения очень Y aquí важны. el А в análisis этом и y la анализ дает reflexión es muy переживание. importante. То есть Al эти final, el análisis физиологию, da да, una vivencia. вырабатывание высококачественных O клеток. sea, se И мы trata de получаем producción de состояние, células de то есть там alta никакой оргазм с calidad. этим не O сравнится. sea, ningún Это orgasmo экстатическое puede ser comparado осмысление con своего este estado. бытия. Es una То есть в этом суть человека, с моей vivencia точки, de конечно, зрения, как concebir таковой. su esencia, su ser. Но это надо работать, нарабатывать. Y hay que Но знаете, trabajar я con хочу eso. сказать, при этом за последние Al 10 лет, mismo tiempo, para los últimos а может 10 даже años 15, o 15, я
años. сказать, что с позиции Él quiere decir анализа que desde la posición женщина del разработала análisis, мужчин. la mujer ya То есть lo hace mejor que el hombre. способность женщины La capacidad рассуждать и de la mujer анализировать, de с моей точки razonar зрения, сейчас y лучше, чем у analizar es мужчин. superior al hombre. Такого не было лет 20-25 назад. 20, 25 años atrás eso Ну, no я fue это así. сравниваю с ритмом. То есть, если мужчина Él lo спокойно compara con el медитирует, ritmo. свой мозг как-то Si el улавливает. hombre está en un ritmo А когда он tranquilo, взвинчен, puede начинает его usar раздражать и, в su общем-то, cerebro con мешать su даже destinación, mientras que si пути. Это тоже очень se важная distrae, вещь. Если o sea, посмотреть si, функции si мозга, tienen да, женщина, она agitaciones ячейки, externas, lo несмотря distraen. на то, что у нее есть кое-какие ограничения. Mientras que Ограничения не la значит, что mujer она puede хуже, tener unas понимаете? limitaciones, pero eso no significa Направленность que es усилия. peor, sino se trata de la Ну и, в общем, orientación de вопросы su такие у нас esfuerzo. пошли, да? Как правильно общаться с духами, которые Cómo появляются comunicarse рядом. correctamente con los espíritus que Не aparecen a пугаться, nuestro alrededor, да, no попить с ними espantarse, чаю, tomar да, tecito сказать, что con estos все нормально. espíritus, Поговорить с decir духами. todo Вот bien. выходите в автобус, садитесь, там весь ¿Con qué автобус духи espíritus? едет. Miren, Сами с ними, están en el представьте colectivo свои y todos a su alrededor мысли. son espíritus. В окно выгляните и посмотрите, сколько духов по улице ходит. Miren afuera Зачем с ними cuántos общаться? espíritus hay afuera. ¿Por qué Использовать свои comunicarse духи. con estos? Cada Соответственно, uno tiene есть более проявленный дух или менее проявленный дух. su vida. Это El не имеет que hay принципиальности. espíritus más Главное не expresados o мешать menos духу expresados, выполнять свою no es работу здесь, importante eso. No molestemos a los espíritus, функцию, которую они выполняют. porque tienen su И función que далее cumplir. можно опираться на Siempre видение podemos во сне. apoyarnos en lo que vemos en nuestro И sueño. да, и нет. Y sí y no. Важно зафиксировать. Es importante fijar. Увиденное O sea, это lo han есть visto. некий сигнал мозга. Его Eso es una зафиксировать. señal del cerebro. Принимать Deben сведения captarlo, я обычно не informarse. рекомендую. Él no Потому что человек recomienda, начинает зависеть от многих porque la процессов, он persona не empieza a понимает. depender de Видите, procesos que если no мысли в comprende. законах Альчера, да, или в законах сновидения, Si vivimos en las самое leyes de проще. Alchera o del ensueño, Человек, для него это es реальность. más fácil И он porque с ней es взаимодействует. diferente Бывает realidad y лучше la persona la просто comprende y высвободиться. interactúa con Это как esta просто realidad. тренировки мозга. Aquí lo podemos tratar como un Как entrenamiento выходить из para el стрессового cerebro. состояния. Cómo salir de Без un него estado de никуда. estrés y no Вы entrar en este понимаете? estado. Это надо изжить из себя. Hay que Стрессовый. Да, exprimirlo, сложно. sacarlo de sí Пространство, mismo. оно требует Es difícil раздражения. porque el Но espacio развивая в implica себе agitaciones, раздражение, pero мы развиваем и al стрессовые desarrollar состояния. excitaciones, Поэтому desarrollamos estados de нужно estrés. Por сначала eso es определить функцию necesario стресса. Ну, например, separar la кушать. función del Это estrés. стрессовое Por состояние. ejemplo, comer también es un Какое-то estado de estrés. неконтролируемое. Да, или там немножечко, чтобы померзнуть. Тоже стрессовое состояние. O, por ejemplo, tener Поэтому frío здесь también es un estado de estrés. высокофункциональный вопрос. Es una cuestión Но multifuncional. надо в себе не развивать No hay que какой-то, desarrollar как там, dentro негативный стресс, злобу, un estrés negativo, por агрессию. ejemplo, agresión, ira, Позитивный стресс mientras que el estrés в общем-то, positivo и не помешает no va a какой-то molestar. особенности. Выходите, чайку попейте, Tomen tecito. и, ну, не надо выходить там путем, допустим, спиртного. Да, то есть сначала надо успокоить. Сейчас заниматься надо. Hay Над que собой, practicar, чтобы hay мозг que relajarse успокаивался. То есть это как развал relajar мозга еще этот стресс el к нам пришел. cerebro. Вопрос сам по себе. Но видите ли, если как бы уже ситуация сложилась, Pero то como советы давать. tenemos la Какой situación hoy en día, ситуации cómo dar consejos? сделать какое-то параллельное или перпендикулярное усилие над Hay que собой. hacer un esfuerzo paralelo Как повлияет, следующий вопрос, en sí как mismo. ¿Cómo повлияет пандемия на жизнь afectará la наших детей? pandemia a la vida de nuestros hijos? Ну, она уже повлияла. Y ya influyó, И afectó a nuestros видите hijos. ли, ну, посмотрите мой ролик Miren, «Оккультный ковид». Я el video поставлю эту тему. del COVID Они oculto, él razonó acerca del tema, va a salir en español también. Изменение пространства, пространство так больше не может жить. Cambia el espacio, este Меняется espacio ya no puede seguir viviendo de esa forma. перестраивает многие функции и значения. Se reconstruyen muchas funciones, pero generalmente estamos en la etapa
por un мутации, lado de с одной mutación, стороны, por otro разрушение, lado de в-третьих, destrucción, повышение качества. por То есть tercero de идет aumento de las перестройка calidades. O sea, es человеческого una ресурса. reconstrucción Поэтому del здесь надо recurso понять, humano. Por eso hay que какие ваши дети, comprender куда они идут, в сторону sus hijos, a какого sus ресурса? hijos, a qué Животного, recurso van, человеческого al animal, al humano или еще не определившегося. Это o очень важно. todavía no То есть determinado. Eso es lo сохранять все природу importante. человека– Comprender la это целое naturaleza искусство. Да, так что humana es un arte тело hoy en человека, это día. не значит, что El que мы tenemos un люди cuerpo no significa как que somos таковые. seres Мы humanos. уступаем даже в гармоничном существовании животным. No podemos, ni siquiera Вопрос. tenemos el estado О armonioso de ходьбе, los animales. Una сидении, pregunta acerca del caminar y de как forma de ходьба sentarse. влияет ¿Mi на caminar мозг, influye мозг en el cerebro o el создал мой cerebro стиль. creó Как mi правильно estilo? ходить? ¿Cómo Если caminar тело correctamente? двигается, Si el cuerpo se сидит mueve o неправильно, se sienta можно incorrectamente, реконструировать. se puede Как reconstruir. обнаружить ¿Cómo прежде detectar si всего esto es así? оси, узлы, как Ejes, ángulos, взаимодействовать cómo interactuar и y радоваться disfrutar del движению. movimiento. Ну, вы знаете, я всю жизнь занимаюсь движениями, Todo el día, занимаюсь toda физкультурой su основной. vida dedicó al movimiento. Эта тема очень, Es un очень, очень tema большая. Я очень много на эту enorme, тему говорю. enorme, И веду еще inmenso. онлайн всякие. Y además data shares Здесь online. надо перестроить Hay que реальную reconstruir циркуляцию la энергии. circulación de la Но energía. всего это не ответить. No se Это puede responder был бы así. вопрос в Es un реальности. Но то, что его inmenso перед собой tema. ставите, это уже Pero el очень que se важно. lo То есть plantean женщина es muy должна ставить importante. все La mujer вопросы, debe связанные с plantearse функциями, las preguntas которыми она relacionadas con пользуется. las funciones que Это и usa. ходьба, и El разговор, caminar, и el взгляд, habla, la vista и те или иные поведенческие характеры o el времяпрепровождения. comportamiento, el Когда pasatiempo. женщина сидит и по Cuando la 3 часа mujer о чем-то разговаривает, está hablando 3 horas de убивает свое algo, время, matando это su функция tiempo, кого? es Тоже la можно задать función вопрос, de не que мешало бы. Хотя hay момент, que наверное, какой-то plantearse esa pregunta, очистки сознания присутствует. aunque está como el Вопрос. momento de limpieza de la Кенгуру. conciencia. Оно какое Pregunta, el kenguru, продолжение получается. sí, es como una Кенгуру не continuación. задумывается о No piense en правильности la своих corrección de поступков. sus saltos. Каждое Cada движение movimiento está посвящено какой-то dedicado a algún цели для objetivo de выживания. supervivencia. Ну, Cua- во-первых, почему вы считаете, что ¿Por они qué задуманы на creen выживание? В que его мозгу, piensan en мозгах даже su нет таких supervivencia? No, понятий. no, no está este Обычно estado en каждое su mente. Cada животное, animal оно находится в ритме. está en Это ritmo, vive en ритм в ritmo. разы гармоничней, Este ritmo es чем mucho ритм más человека. armonioso Дальше все que el животных ritmo можно del по humano. гармоничности Y разделить. después se То pueden есть у dividir одного los больше animales силы, según у su другого armonía. меньше силы. У Unos кого меньше tienen más силы, тому больше энергии fuerza, нужно, otros чтобы выживать menos и fuerza. доминировать над другой жизнью само по себе. И его движение– это Y переживание в sus первую очередь, movimientos son sobre todo una сгруппированные vivencia, все свойства, нет agrupados, лишнего. donde Поэтому están самое важное, agrupadas животное todas las может не иметь cualidades. No hay напряжения. nada Да, то есть excesivo. En он не los может там animales no hay movimientos импровизировать, там, взять руку excesivos, куда-то туда. Нет, у innecesarios. вас No правильные pueden improvisar. Siempre son движения, и correctos они sus movimientos, выстроены и construidos, verificados, взаимодействуют со всем e interactúan телом. con todo el cuerpo. Какие цели у наших ¿Cuáles движений? son los Не objetivos de является его nuestros целью. movimientos? Él no sabe Понимаете? cuáles son. Извините, для меня, как Perdón, двигаются люди, pero это уродство. hoy en día como Ну, se а mueve la то, gente что es una для меня уродство, это же я не могу объяснить. То есть, вы понимаете, distorsión. я могу перестроить человека, Él puede и он reconstruir a скажет, la да, persona y это él va a совсем decir, другой мир, oh, es un mundo и totalmente можно жить diferente по-другому. y Ну, podemos вы должны vivir de сказать, otra Григорий, если forma. плохо, вот Pero no le делайте podemos так, decir, это mira, нужно te еще mueves mal, выучить. muévete bien. То есть это не так просто, особенно No если es человек tan долго fácil, не так двигался. especialmente Поэтому si la достаточно persona hace людей я mucho tiempo se привел movía к de esa понятию правильного forma. движения и Él думаю, llevó a muchas personas al concepto, la уже comprensión del movimiento что-то correcto, такое сделал полезное o здесь. sea, hizo algo Имеем ли beneficioso мы право aquí. на ошибку? Tenemos derecho a cometer errores. Es como Знаете ли, continuación de esta конечно, pregunta, это же не todo вина eso. сегодняшнего человека, что он такой, это его беда. No Но puedes culpar al если ser брать humano себя de hoy как que es функцию así, самого низшего животного, да. pero si es una Если как функцию función человека, como un нет. animal inferior, sí, То pero есть, si lo tomamos что desde la здесь сказать? posición del Что ser можно humano, исправить no. в этой ситуации? ¿Qué es lo qué podemos Понимаете, надо y работать debemos над corregir en esta situación? исправлением Hay que trabajar en la постоянно corrección
Понимаете, и когда constantemente. мы принимаем, что мы Cuando данность tom- или tom- истина последней инстанции, aceptamos que somos la это, в verdad, общем-то, la конец. última Как verdad, человек eso es el определил, что final. хочет Por чего-то ejemplo, cuando достичь, persona он должен practica y достичь quiere этого в alcanzar процессе. algo, Он debe должен alcanzar vivir en el себя proceso, в иной ритм существования. Что такое vivir en otro практика? ritmo Это de нахождение existencia. ¿Qué es la правильного ритма práctica? существования, Permanecer en el более ritmo correcto de совершенного от того, в existencia, котором человек más perfecto находился. que antes. Вопрос о родах. Acerca del parto. Как влияет ¿Cómo тип afecta el tipo de родов в разных parto культурах en las на тип diferentes движений culturas, и en развития el tipo de тела в movimiento этих y культурах? desarrollo del cuerpo en estas culturas? Ну, видите ли, где-то это физиология, а где-то это Eso понятие por un lado скорее es fisiología, духа. por otro lado la naturaleza И del действительно, espíritu. здесь вопрос в нарушениях в обществе, Aquí se которых trata de la мы находимся. alteración en la Это, sociedad это en que реально estamos. сложный вопрос. Es una Или где-то это pregunta естественно, а difícil где-то porque por un это lado имеет es natural, por ритм otro lado depende del необходимый. ritmo Но видите necesario. ли, много людей задают Pero вопрос, mucha gente связанный hace с родами, preguntas но acerca del я бы задал parto, вопрос pero первый él plantearía вынашивание. la Это важный pregunta вопрос. А у меня сейчас del на семинаре, embarazo. да, там девушка 7 месяцев, Por ejemplo, ahora почти tiene en su 7 месяцев. seminario Как правильно una работать chica с embarazada del вынашиванием, 7 питает энергией meses своего y ella ребенка, кому она nutre нужна, de чтобы... energía Это a su отношение. feto. Eso Вы es una понимаете, actitud. она не сидит там, не вкалывает себе No, ничего-то, no, не no, отвлекает себя от... no se Она distrae de sí внутри misma, себя. está dentro de И, sí misma. ну, вот, это действительно большое дело. Eso es Да, такую algo grande. ответственность. Но еще есть вопрос Miren la подготовки к этому. И responsabilidad que подготовка tiene может быть рациональная, когда y люди depende придут. también la preparación para el Дальше parto puede вопрос ser racional энергетики y и luego ритма, todo и depende пространства del у lugar, del тех, кто, espacio, de la у тех, кто energía является соучастником y, этого процесса. y de las personas que le Так acompañan en что este здесь proceso. вопрос не разных Por культурах и eso не aquí разных, la cuestión в no общем, consiste движениях. en las Это вопрос culturas, ритма вообще sino el существования. ritmo de existencia. Вопрос о родах продолжаем. Влияет ли Continuamos обратное положение плода на con la развитие pregunta мозга и del тела? parto. Ну, конечно La же, posición inversa del вопрос этот feto серьезный, afecta el опять desarrollo del связан cerebro y с el cuerpo. Es una pregunta seria идеей вынашивания, потому что relacionada con la ребенок idea в del процессе embarazo, porque вынашивания, eh, особенно в первые el месяцы, feto он durante el embarazo, los primeros меняет meses, положение свое по cambia своему la posición según по como своим lo quiera. вопрос, конечно, в матке, Claro, да, но todo если оно depende не del мешает, útero. Si el в útero no этой ситуации molesta, это важный момент. en este caso es un Дать momento фету importante возможность dar la сделать posibilidad первый шаг, al менять feto согласно внутреннему ритму жизни женщины. cambiar la posición según el ritmo natural Такие de la нормальность может mujer. начинаться в зрелом возрасте плода, Es eso cuando ya el конечно, feto здесь es уже más вопрос, конечно, maduro и энергетического y питания ahí ya плода. todo depende de la nutrición То есть, energética del feto. когда уже мало места становится Cuando для hay движения poco lugar para плода, да, moverse ну там, скажем, это dentro, 32-36 en месяцев уже вынашивания, то он может занять, en la конечно, semana неверное 32, положение. Но неверное 36, положение, ahí оно puede может tomar вызвано una какой-то posición стрессовостью, incorrecta, pero puede ser неправильной provocada там por un estrés маткой. o el útero И incorrecto. что здесь можно сказать? Да дальше, конечно, ¿Qué es lo que вопрос puede decir más? родоразрешения. Todo Каковым, depende но después в del реальности parto. надо это отношение вырабатывать, Hay que tener una actitud. потому что плод может там косом, продольным, ну, продольное оно то, что нужно, как говорится, и надо разделять, собственно, на каком периоде находится Hay que ось, так скажем, dividir en qué periodo полости, в está которой el feto, питается el eje, плод, в общем-то, теми или иными cómo se nutre el свойствами feto de благодаря женскому организму. determinadas cualidades И, gracias al cuerpo de la mujer. в общем-то, конечно же, нарушение плода
Claro, la да, может alteración быть del нехорошо feto puede ser algo для плода. Но еще раз no это muy важно bueno, pero una vez вынашивание más es вообще в importante целом. el Ну, embarazo, часто бывает, что это патология, pero a связана с menudo маткой или там, с pasa esta недостатком patología с relacionada яичниками, которые con los ovarios, con el útero, плохо взаимодействуют с маткой que no половые клетки. interactúan con el útero, los ovarios. Вот. Но не говоря о том, что может быть, правда, нарушение O puede haber работы una хромосом у alteración ребенка. Тогда он, собственно говоря, находится в, en el feto в стрессовости, не cuando может está en найти estrés y no свое полное puede наполнение. encontrar a Ну, su plenitud просто llenado completo. мы живем в условиях таких экстремальных, Vivimos en unas что condiciones extremas. иметь правильное отношение и Hay понимание, que tener насколько la вообще actitud y возможно это comprensión вынашивание correcta. в действительности. Да. Ну, многое от матки зависит. Mucho depende del útero. В общем-то, да, конечно, головное предлежание, да, то есть, чтобы головой оно самое правильное, Claro, es importante cómo sostienen не la так фатально cabeza. природой это предусмотрено. Вопрос. Как восстановиться Otra после pregunta, родов? ¿cómo Нет recuperarse ощущения del parto? пространства Se и perdió la sensación гибкости. del espacio, la Надо ли служить sensibilidad ha этим desaparecido. ощущениям Es или necesario можно на работу buscar, снова? luchar por estas Не, sensaciones ну o видите ли, desarrollar otras конечно, nuevas. вообще и вопрос восстановления не только La обязательно cuestión de la после рода recuperación должен стоять у женщины. no debe В их plantearse отсутствии obligatoriamente вообще надо después del учиться parto. восстанавливаться. У нас умирают клетки, отмирают какие-то функции Mueren células, мозга. mueren funciones, Соответственно, что cualidades. такое роды? ¿Qué es el Ребенок parto? забрал определенное El количество feto энергии tomó determinada у cantidad de женщины. la energía de la Да, то есть mujer. женщина дает O sea, la ребенку mujer энергию, или entrega он сам может energía отнять у него. al niño, pero el niño На también это puede tomar energía есть и por su parte. условия создания недостаточности. Y eso es Поэтому una надо уметь condición de работать с creación de недостаточностью insuficiencia. Por eso hay que trabajar en la своей, suficiencia, o sea, en la видите ли, здесь plenitud нужно llenado. это дать оценку своей жизни, в чем Aquí было hay причина, que зачем вы сюда evaluar la пришли, vida. чтобы вот ¿Para это qué обрыть, vinieron acá и en esta vida? у нас ничего не осталось, или мы что-то хотим, в общем-то, Si venimos реализовать. acá sin dejar Вопрос nada, может быть. queremos realizar algo y Ну, а después так, viene si питание podemos правильное, hacerlo. конечно, да. O sea, se trata de la Напитанность, nutrición correcta, el заниматься ritmo. хорошо было бы Sería правильными, да, bueno какими-то вещами, практиками, hacer cosas которые, correctas, prácticas которые необходимы. Но дальше смотрите, que son какая в necesarios целом патология возникла, y después чтобы considerar la более patología que направленно surgió para дать poder dar una recomendación какую-то más concreta, именно digamos, задачу. o tarea más Вопрос, какая concreta. должна быть взаимосвязь между матерью и ¿Cómo дочерью? debe ser Как la родители могут relación entre направить madre e своего hija? ребенка ¿Cómo pueden los развиваться padres в guiar a правильном sus hijos para направлении? que se desarrollen Кто из en la родителей dirección играет важную correcta? роль в ¿Y этом cuál de los padres juega un моменте? papel Ну, видите importante en ли, este desarrollo? так получается, что Resulta que все у нас как получается. todo sale Вопрос como salga. воспитания. Todo consiste en la Знаете, ведь educación. если есть ребенок, Si tienen вообще hijo, родить ребенка это не большая tener сложность. hijo no es tan difícil Особенно если не рассматривается искусство вынашивания. si no se А вот considera воспитание el ребенка, arte también de восстановление, embarazo, pero su это, конечно, alimentación, функция recuperación es una función важная, и она, importante в первую очередь, зависит, y конечно, от depende ребенка. sobre Насколько todo ребенок del niño. настроен на эту жизнь. Es- Если он не Hasta настроен, si está тогда sintonizado ничего con придется esta делать. vida, si no Что está касается, sintonizado, если это entonces, девочки, ¿qué даже hacer? девочка Si se должна trata понимать, de и вообще надо chicas, производить диагностику, насколько hay que матка, hacer она un нормальная. diagnóstico hasta Потому qué что если матка grado скажет, что funciona матка ненормальная, correctamente ничего su с ней не útero. делайте. Si no le Потому что funciona bien el ненарушенные útero, no процессы все, podrán hacer nada циклы, porque которые tienen как-то todos los фигурируют, procesos y ciclos то alterados. или как будет это делать, ¿Quién y наверное, не cómo принципиально. eso lo va a Это hacer? Tal более vez no es tan полезно principal, как es и для más, матери, так и u- для отца этим заниматься, потому что es más útil это и hacer родителям eso самим. tanto la mujer como Знаете, развитие el ребенка это hombre. не развитие ребенка, это развитие, в первую очередь, родителей. Desarrollar Не может el hijo родитель no es считать, что desarrollo если я del hijo, es тренировку сделаю, desarrollo de los padres ребенок sobre разовьет. todo. Нет. Если у вас не получилось, не получится и у вашего ребенка.
Si no только pueden течение lograr ustedes понятиями, resultados, которые вы tampoco сами для себя не podrán применили. tener И sus важно hijos. здесь Y aquí исходить es как раз importante из provenir, а, той ситуации, basarse как я говорил. en la Если что-то situación. хочешь исправить в своей семье, Si quieres ищи самого себя. arreglar algo en tu Вот. familia, empieza А, contigo mismo. и видите ли, так тоже нельзя говорить. Какая энергоемкость у Todo родителей? depende Должен быть también дом. del volumen И energético de los padres, dónde получается viven. следствие. Если Resulta опасно, всегда que el hijo es una избирать следствие. consecuencia. Но Es избирать не peligroso причину, aclararse el получается, tema а de la следствие. consecuencia porque То есть, debemos если aclararnos la causa, no la советы consecuencia. давать, Y когда dar слишком consejos столько нарушений teniendo tantas предусмотрено, нужно все-таки alteraciones выходить, es difícil. выруливать. Но Hay que guiar, даже надо иметь какие-то условия постоянства, pero deben haber нужна unas сила condiciones de внутренняя. constancia, se necesita Ну, fuerza interior. надо думать о пространстве, где Hay живет que ребенок, pensar en el espacio чтобы donde сохранять vive ему el niño o la niña гармоничное para conservar su условие, которое condición его armoniosa, притягивало, быть в этом пространстве. que le Многие atraiga стремятся permanecer убежать en из este этого espacio. пространства Muchos tratan de escapar нормативного, de este нормального. Говорят espacio. часто, ребенок ненормативный. Нет, это Mm, пространство, в A котором menudo dicen ненормативно. el niño no es Женщине normal, no, es грамотно el использовать espacio. оргазмическую энергию для развития ¿Cómo la mujer максимального puede накопления, усваивания энергии и самореализации? puede Ну, usar понимаете, la вопрос energía не столько orgásmica он para profundizar la может быть asimilación y la сложный, сколько сложный. Вы autorrealización? должны уметь, Debemos saber, чтобы усваивать энергию, para вы absorber la должны energía, asimilarla, управлять внутренними debemos процессами. guiar, manejar los Вот procesos видите, говорите, internos. оргазмическая энергия. Вы ее Dicen связываете energía с orgásmica функциями y la relacionan con сексуальных органов. las А я с funciones de los оргазмической órganos энергией говорю sexuales, там mientras плечо, que el hombro puede сознание, dar, la conciencia puede желудок, dar дыхание. la Понимаете, respiración, el нельзя estómago сводить все puede dar esa к energía какой-то единой, orgásmica. но No привычном se debe восприятии. То reducir есть человек todo подтягивает себя a от esto, как бы solo a ему los órganos sexuales. находиться в удовлетворении и расширить это удовлетворение только Debemos по, alcanzar ну, по la принципу то, что мне нравится. Надо научиться жить satisfacción. и в тех качествах, которые Hay que непонятны и не aprender a нравятся. vivir en las Давайте то, cualidades что que вам no нравится в son этих качествах, comprensibles y no это nos значит, что gustan. они являются необходимой моделью как таковой. Усваивать эту энергию Absorber очень esa легко, поскольку energía se энергия trata, es una cuestión транслируется в состоянии del всего cerebro тела. y el estado de То есть todo el человек постоянно cuerpo. находится в O возбуждении. sea, la persona está Можно сегодня constantemente en una организовать excitación ребенка, и завтра por el легкие, завтра vaso, сердце, завтра mañana органы, por работа мозга. Вот надо los как-то pulmones o el построить. corazón o el trabajo del Ясно, что cerebro. человек Todo раскочегарит в depende. себе определенные зоны, которые Claro, стали обращать на себя внимание. И что он может с этим сделать? la Это persona вызов вопроса. sobredesarrollado Ну, determinadas zonas годами que люди más работают, implican чтобы de себя вывести из atención de la зависимости persona. многих процессов, Y hay que которые trabajar con могли años para salir de нас la dependencia de los выработать procesos que tenemos раздражением. generados Ну, por пример. las Вот взять, да, agitaciones. меня Por там ejemplo, приучали me han десятилетиями, acostumbrado можно сказать. con Пить años сладкое, есть tomar, сладкое, tomar algo любить dulce, сладкое. Я comer algo насосывался sладкое, dulce. ел там, я не знаю, Él какое comía un количество. И montón, что, когда gran я понял, cantidad какая de это dulce. гадость и вредно, я ничего сделать не мог. Мне Pero понадобилось cuando se 10 dio лет, cuenta de que eso чтобы es perjudicial, вообще él no спокойно pudo смотреть hacer на сладкое. nada. Trabajó 10 лет работы 10 над años этим. trabajó en eso И para так во всем. mirar tranquilamente un Каждая dulce. зависимость. То есть, если вы Y lo хотите mismo развиваться, con от toda зависимости dependencia. надо Si сосредоточиться quieren на себе, desarrollarles, deben а не depender которая únicamente de su управляет, cerebro а не то, что управляет вашими y no aquello que так по-серьезному. Поэтому что я maneja могу сказать? el cerebro. Что Controla nuestro дать cerebro. O sea, советник el cerebro debe controlar. или позу предложить, это, знаете, это Dar un consejo o комproметт, una posición, eso потому что no es, работа над él no собой va a hacerlo. Él trabaja en sí это mismo. процесс длительный. Да. Es un Те, кто не proceso готов largo. работать над Quien собой, no esté пожалуйста, preparado para trabajar en sí mismo, достаточно por людей, favor, которые hay дадут muchas советы personas que le van a по, aconsejar по этому cómo hacer поводу. eso.
Но самое простое — надо Pero lo усиливать más, сосредоточенность. más Поднять simple свою es частотность, как hay шакти. que aumentar Говорили, la нужно поднять frecuencia, свою энергию шакти. hay que Как бы, aumentar su energía Shakti как y аудитивы desarrollar el усиливают enfoque. следующий вопрос. Где она ¿Cómo, формируется, в каком органе? dónde se forma la Можно ли утверждение, autoconfianza? ¿En что qué órgano? Es verdad que en el útero. ¿Cómo Конечно же, alcanzar la матка autoconfianza? это матричный орган, Claro, el útero es оно es un регулирует все órgano процессы. matriz que regula Вот. todos los Но procesos. надо не забывать, что женщина Pero no hay живет que до 14 olvidarse лет с определенными de que функциями la матки, mujer и vive после hasta 45 14 лет с определенными años con функциями. determinada И эта función функция del матки útero меняется y еще después в de los процессе 49 años репродуктивного периода и зависит y от además esa того, función например, cambia какое en el количество и periodo сколько, reproductor y todo depende de la какая степень зависимости cantidad связана y с el сексуальным grado образом de жизни. dependencia Это целый комплекс de la vida sexual. вопросов. Es un И complejo. уверенность в себе — это научиться Y la генерировать и autoconfianza управлять es энергией внутри себя. aprender a generar Это y manejar la возможно. Но energía en sí mismo. El такой ресурс útero tiene не este имеет recurso, ограничения. pero tiene То есть, по limitaciones. сути, здесь речь De не hecho, только о сознании. se trata Ну de la как conciencia но del что útero. касается мужчин, у него тоже такая Desde же la задача posición стоит. del hombre tiene Обеспечивать planteada la техническую misma задачу, уметь tarea. создать это условие, поэтому Debe crear создается esta определенный condición. треножник, Por значит, eso на se основании crea este которого trípode en идут cuya base se входит в результат, forma el где campo de энергия sinambrio en la parte baja формируется. del Но abdomen donde здесь se forma la вопрос, кто energía. каким путем идет и кто Y чего todo хотим depende del делать camino que как sigue таковым. Ну, в y первую очередь связь. de su comprensión. То есть La надо conexión уметь sobre todo, слушать hay que saber и escuchar впитывать многие y вещи. asimilar muchas Надо хотеть cosas, уметь absorber. наслаждаться малым. Si quieren Это satisfacerse трудно por уметь наслаждаться малым. por lo pequeño, eso es Отношения difícil. женщины и науки — следующий вопрос. La relación entre la Изучение mujer y la абстрактных ciencia, cuando se теоретических estudian знаний conocimientos происходит с teóricos целью abstractos, se приобретения produce науки. una fuerte Как orientación правильно al работать с cerebro, cómo la сознанием, mujer debe абстракцией trabajar и теорией correctamente con la женщины. cognición Ну, de этот la опыт abstracción y хорошо, la когда teoría. такой опыт приобретен. Это показывает, Eso es как bueno, переключение происходит eso мозга. muestra cómo pasa Тут este cambio del útero al но cerebro. видите ли, это, скажем, такая Pero eso остановка es una красного дракона, detención менструации. То есть к этому falsa все del dragón rojo, o sea, Вот. de la Дальше вопрос menstruación. пути как Después таковой. todo depende del camino, Так что здесь cómo важно hacen все-таки eso. Así que поддерживать вот эту природу es тела в importante правильном mantener ходе, la движении naturaleza correcta правильном. del cuerpo, del Но я бы movimiento, сказал, для сегодняшнего дня pero это и есть para la больше actualidad пользы для женщины, es más un чем beneficio para вред. la mujer que Потому что, в общем-то, daño, умение сохранить porque свое la habilidad de сознание, conservar su настроиться conciencia, на la свой ум, sintonización природу con su важнее, может быть, espíritu es чем más importante позиционировать по tal vez отношению que posicionarse тому, con что эксплуатирует. Ведь женщина, она posición эксплуатируется. a mucho que le Надо, чтобы она explota. научила сама себя La mujer debe aprender не использовать, no usar, регулировать, sino да, regularse находиться в a sí эксплуатировании misma самой себя, para как estar женщины, да, как вот этой explotándose a sí процессе misma como проявления. mujer. Но этот вопрос, Pero он esta очень важный, cuestión es да, muy это как раз говорит importante о том, что идет усиление y habla работы mucho мозга, de que se сосредоточенность, produce el которая enfoque, fortalecimiento del начинает trabajo del повышать. cerebro. Но это тоже энергия Шакти на самом деле. Eso también И es la energía de действительно, Shakti, pero здесь no hay надо que уметь tener возвращаться, prisa, да, hay это que умение saber комбинировать. retornar, o sea, Женщина combinar todo должна уметь eso. La комбинировать mujer debe saber свои combinar природы, потому su что она naturaleza, мультифункциональна porque es в своем multifuncional. обладании. Но это для сегодняшнего дня гораздо Eso лучше, para hoy en чем día es mucho mejor зависеть, que извините, depender, там, от perdón, сексуальных процессов, de los procesos но не иметь sexuales силы sin их tener усваивать. fuerza Это гормональный фон. Да, de то есть absorber. гормональный фон. Se trata del Мозги тоже fondo гормональный фон hormonal. вырабатывают, но мозги могут El только cerebro усвоить. también los Матка genera, не pero может puede absorber вовремя, este другие какие-то fondo hormonal, гормональные фоны mientras категории que el útero no puede действуют. Если это absorberlos de лечение, la manera выше наши возможности связаны с necesaria. мозгом. Nuestras habilidades superiores Итак, están это у relacionadas нас con тему el общие cerebro. вопросы мы только Eh, завершили. Terminamos el Теперь о tema de las носителях
и De проверить las нас вопрос. Давайте preguntas теперь про generales, детство поговорим. vamos a hablar un poco acerca Нужно ли современной женщине de los учитель? Если да, то какой? tradiciones y maestros. ¿Necesita la mujer moderna un Хотел maestro бы, hoy en я бы día y qué сказал, tipo de женщине нужен maestro? учитель,